Всех приглашаем на огонек. Мы отремонтировали наконец-то камин в середине апреля. И, кстати, на улице холодно. Да, на улице холодно, а у нас тепло. Вот, и мама получает удовольствие, и Гоша получает удовольствие. Гоша немножко отодвинулся от огня, чтобы не обжечься. Гош, посмотри сюда. Гоша, Гош, посмотри на меня. Эй, Гоша. Не хочет. Он смотрит, куда тень падает. Вот. Хочется песню спеть. Давай, мам. Бьется в тесной печурке огонь. На поленях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных смолях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты теперь далеко-далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, а до смерти 4 шага. Пой, гармоника, в юге назло, заплутавшее счастье зови. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Браво! Молодцы, молодцы. Какие еще песни бывают про огонь, мам? Костер давно погас, а ты все слушаешь. Ночное облако свело луну. Знаешь такое? Это какая-то мещанский романс называется. Я имею в виду жанр. Я расскажу тебе про жизнь цыганскую, и как ушел от ней, и почему. В цыганский табор я попал случайно, в цыганку гордую влюбился я, но я не знал тогда про жизнь цыганскую и про любовь свою. Не знал я сам. Короче, мы в детстве это пели в пионерском лагере. Да, видишь, до сих пор помню. Просто автоматически поется. Я не знала так. Видишь, ты не была со мной в пионерском лагере, поэтому ты не знала. Ну а какой ты знаешь еще? Огонек. Я бродил среди скал, я в снегу замерзал, но как друг мне всегда огонек помогал. Огонек, огонек, ты свети, свети мне в пути. Огонек, огонек, счастье мне помог ты найти. Так. Молодец. Я такой не знаю песни. Классно. Что это за песня? Откуда она? Ну, огонек. Это я помню. Ну, я еще не замужем была. То есть это песня твоей молодости? Да. О. Я в Андроновичек эту песню выучила. О, хорошо, видишь. Огонек, огонек, ты свети, свети мне пути. Так, еще какие песни про огонь? А вот «Взвейтесь кострами», «Синие ночи», помнишь такую? Мы пионеры, но это на улице, да, поют перед костром. Мы пионеры, дети рабочих. Да. А что, неправда, что ли? Правда, рабочих и крестьян. Близится эра светлых годов. Клич пионера всегда будь готов. Клич пионера всегда будь готов. А потом что там?
Не помню. Не Ну, не важно. Та-да-да-да, та-да-да-да-да. В общем, супер. Короче, мы получаем удовольствие и вас приглашаем к себе на огонек. На огонь, значит, есть такое выражение. Можно смотреть бесконечно на 3 вещи. На воду, по-моему, на текущую воду, что ли. На огонь, то есть можно смотреть бесконечно. И на то, как играют дети. А есть еще такое. И на то, как люди работают. Можно смотреть бесконечно, смотреть и как бы получать удовольствие от того, как люди работают. Так, ну ладно, все, выключаю. Всем спасибо за ваш интерес. Присоединяйтесь, наслаждайтесь, заряжайтесь энергией. Всем пока. Пока-пока.